приглашаю Василия Ивановича рядом со мной презентовать вашу работу вам антрептов. Уважаемый Сергей Федорович, дорогие депутаты, спасибо большое за добрые слова в наш адрес. Мы рады, что мы востребованы в городе Лазовая. Мы рады, что мы получаем заслуженные, наверное, награды. И я огромное спасибо поговорю и вам Иван и вам Сергей Федорович и особенно нашим регионалам, которые помогли нам в один момент, когда мы вот это ансамбль, наш малый хор на ансамбльной песни танца, повезли на всеукраинский форум учебное заведение высшего уровня, это первый уровень аккредитации, где мы заработали лауреату. И первое место. Закарпатье взяли, второе место в а третье место это Харьков. Поэтому, когда говорят о том, что <laughs> когда говорят, что вот это столица, это провинция, то не, я не верю это и вас не верите, потому что дети везде хорошие, везде одинаковые. Кто их учит, чему учит и как учат, это другой вопрос. Поэтому я рад, что у нас есть такой ансамбль сиэтанцы. 70 человек у нас сейчас вот малой формы, и мы сегодня споем вам классику украинской народной песни украинского народного творчества. Это несходила ранце солнечку». обработка незабедного друга моего композитора Ивана Бедака. И она, вы знаете, как-то, кстати, наверное, вот в связи с этими событиями, о которых сегодня говорит Сергей Федорович. Поэтому я прошу вашего внимания, мы споем эту песню «Не ранца лоранца солнечка». И солистка наша Елена Кливович держит Людмила Шугаева. Попросим.